Гроздья калины красным огнем память мою всколыхнули. Слезы, как пули. Наши сердца обманули. Смерти нет. Есть горечь расставания. И хочу сказать я на прощание. Ты любила жизнь, а жизнь тебя любила. И любовь была у вас взаимна. Ты дарила людям свет, хоть порой самой темно и было. Я пишу письмо тебе о том, что не успел сказать. Я хочу кричать и душу рвать, но я не стану. Отпускаю я тебя, одетую в любовь. И на плечи шарфик свой я с добротой тебе накину. Смерти нет, нет, есть горечь расставания. Оля, милая, я не прощаюсь, я говорю лишь до свидания. Знаю, слышишь, знаю, ты меня простишь, если где-то сделал больно. За каждый день и год тебя благодарю. За все советы и твои переживания, за юмор твой, за ночи разговоров длинных, за то, что ты могла дружить и ничего не брав взамен. Отпускаю я тебя, одетую в любовь. И твой путь я светом наполняю. Гроздь калины машет за окном, это ты меня услышала. Я знаю.